Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости о антикоррупционном комитете Никиты Михалкова. Сегодня утром глава организации по борьбе с преступностью и коррупцией Никита Сергеевич Михалков заявил о важной победе антикоррупционного комитета над преступными элементами российского шоу-бизнеса и высших эшелонов власти. Сотрудникам команды Никиты Михалкова и начальнику Следственного комитета товарищу Бастрыкину в самые кратчайшие сроки удалось найти всех исполнителей и заказчиков преступления нападения против министра обороны Российской Федерации Андрея Ремовича Белоусова, которое произошло несколько дней назад. Все исполнители преступления понесли заслуженное наказание, однако настоящим шоком для российской общественности и антикоррупционного комитета стали имена заказчиков нападения против Андрея Белоусова, ведь ими оказались широко известные публичные личности в мире российского шоу-бизнеса и высших эшелонов власти. Однако в итоге для них все закончилось весьма трагически, летальным исходом. На протяжении почти целой недели антикоррупционный комитет и Следственный комитет во главе с товарищем Бастрыкиным разрабатывали подробный план ареста всех исполнителей и заказчиков нападения против Андрея Ремовича Белоусова. Напомним, что на министра обороны Российской Федерации было совершено нападение неделю назад в его гараже около собственного дома, в тот момент, когда Андрей Ремович Белоусов ремонтировал автомобиль. К гаражу подъехала неизвестная иномарка и совершила нападение на Андрея Белоусова. Только чудом Андрей Ремович остался жив. Никита Михалков и товарищ Бастрыкин назвали делом чести в самые кратчайшие сроки найти исполнителей преступления и их заказчиков. Как оказались, исполнители преступления – это члены Ореховской преступной группировки, которые в свое время, несколько недель назад, совершили подобное покушение на товарища Бастрыкина. Однако после допроса преступников удалось выйти и на заказчиков преступления. Долгое время в интересах следствия не разглашались имена заказчиков преступления. Однако теперь, после окончания всей операции, стало известно, что главными заказчиками нападения на министра обороны Российской Федерации Андрея Белоусова стали генеральный директор Первого канала телевидения Константин Эрнст и депутат Госдумы, родной сын от первого брака пресс-секретаря Верховного главнокомандующего Семен. Накануне вечером сотрудники антикоррупционного комитета совместно с органами полиции совершили арест заказчиков преступления, однако для одного из них он закончился трагически. При аресте оказал сопротивление депутат Госдумы, родной сын пресс-секретаря Верховного главнокомандующего. Он погиб в результате пулевых ранений. 35-летний Семен скончался на месте до приезда скорой помощи от полученных ран. По данным пресс-службы антикоррупционного комитета, в общей сложности в нападении на Андрея Белоусова участвовали 17 человек. На данный момент все они арестованы и находятся в следственном изоляторе Санкт-Петербурга и Москвы, где ожидают заслуженного наказания. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.